Батальон не один. Стоим мы здесь давно, уже около 9 месяцев. Ситуация сейчас сложная, потому что вывели добровольческие батальоны, которые с нами здесь одним плотным кольцом держали пески. Держали очень хорошо, очень хорошо работали вместе с ними. Ребята отчаянные, которые не дожидались приказа сверху для того, чтобы открыть огонь и что-то делать. Сейчас вывели АУН, правый сектор. Но, по-видимому, у правительства есть иллюзия, что они подконтрольные батальоны, они не настолько надежные. Но мы с ними так хорошо сработали, как работали хорошо в декабре, когда у них было хоть какое-то оружие, они взяли там взаймы у вояк. И отлично работали, только появлялась цель, она тут же уничтожалась. Сейчас вполне возможно, что к нам подъезжает танк, бьет по нашей позиции час, Никакой ответки, потому что пока информация дойдет до верху до штаба, пока опустится приказ стрелять, танк уже уедет. А кого за месяц в батальоне себе Сейчас поставили военных. Здесь стоит 93-я бригада. Они нам помогают очень слабо. Мы, к сожалению, милицейский батальон один. И у нас достаточно легкое вооружение. Тяжелое оружие нам не дают, поэтому нам очень тяжело здесь сейчас. Пески обстреливают каждый день. А с чем? То есть каждый день по нам стреляют из САУ, самогодных артиллерийских установок, танки, 120-е, 150-е минометы. Бьют очень жестко, очень много. Вот сейчас небольшой промежуток тишины, когда можно там перевести дыхание, но это все очень иллюзорно. А сколько цифр уже Ну вот уже два дня где-то. Но очень это все иллюзорное перемирие такое, потому что ребята все равно ходят на позицию, на бой дежурство. И как только видят появившихся солдат, тут же открывается огонь. Сколько же пораненых сейчас? Сейчас Я скажу за ближайшую неделю. За неделю около 10 убитых. И очень много раненых. Что... Я уверен, что штаб АТО или чего-то не договаривает, или чего-то не знает. так ну, Мы здесь знаем ситуацию гораздо лучше, чем это докладывают наверх. А по раненых, сколько? раненых очень много, каждый день по несколько человек в нашем подразделении за три дня. 3 300 Ну, как на вашу думку далее будут развиваться ситуации? Я думаю, что пески сдадут. То есть сейчас вывели АУН, вывели правый сектор. Я думаю, попытаются вывести нас Днепр и Карпатскую сечь. А 93-й 93 прихади, бригаде, надо всего лишь дать приказ на отступление. Они отойдут и все. И пески будут сданы. Если бы здесь находился Ауны и правый сектор, пески бы мы держали. И сейчас начинается обстрел песок. Похоже, с чего-то тяжело. Ну, башке, это, минометр, это как минимум 120-е минометы uh -huh. и сау установки. Uh -huh. Еще получается так, что артиллерийские установки стреляют из достаточно жилой зоны Донецка. Uh -huh при всем желании, даже если бы был приказ у военных, они не могут туда стрелять, потому что есть возможность повредить мирного жителя. Мины. Мины и снайпера. По нам бьют тяжелыми пулями с крупнокалиберных пулеметов с оптическими прицелами. А тут долетают да, снайперы, потому что тут снайпер, как Снайпера сейчас работают мало здесь, но совсем недавно к нам приезжал танк и работал прямой наводкой прямо под мост. Это было три дня назад, он не попал, он попал по крыше фермы, поэтому до нас не долетели. Диверсионные группы ходят постоянно, то есть мы каждую ночь их видим и работаем. Хотите еще ехать? А, ну, а теперь?